История Мэннера уходит корнями в средневековую Англию. Так в X-XI веках начали называть феодальные вотчины и обширные поместья лордов. Бег времени перекроил устои и форму правления, все меньше становится официальных монархов и действующих царских резиденций. Возможно, именно поэтому современные люди мечтают взять небывалую высоту – жить по-королевски. Сегодня во всем мире сохранившиеся замки и бывшие поместья становятся значимой частью инфраструктуры. Будучи реконструированными, они являются традиционным местом проведения праздников, культурных мероприятий и театрализованных представлений, и по традиции их называют Мэнор. Однако зачастую замки и резиденции это исторические памятники или частная собственность. Они могут быть открыты для туристов или использоваться по усмотрению их владельцев. Поэтому в мире стало популярным не только адаптировать исторические замки и поместья, но и возводить новые. Украина – государство с уникальным историческим наследием. На территории страны находится около 300 замков и крепостей. Однако национальные замки – это государственная собственность и историко-архитектурные памятники, ориентированные на экскурсионные программы. Компания UCDC впервые в Украине представляет уникальный коммерческий проект Royal Manor. Сочетание классической роскоши и современного комфорта. Расположившись в окружении парковой зоны на территории площадью более 5 гектаров, Royal Manor станет настоящей достопримечательностью города. Всегда готовый встретить гостей, сделать их своими хозяевами на некоторое время и разделить с ними яркие и значимые события, будь то частная вечеринка на 25 и более персон или торжественный банкет на 1000-1700 человек. Удачное месторасположение Мэннера делает его легко доступным для гостей. В то же время бесспорным достоинством Роял Мэннер является его некоторая обособленность, делающая комплекс идеальным местом для проведения закрытых мероприятий, начиная от дипломатических приемов и заканчивая камерными проектами. Он как бы утопает в зелени, скрывая все значимые торжества от посторонних глаз. Для гостей, приехавших на личных автомобилях, на территории комплекса предусмотрен вместительный паркинг на 250-300 машиномест. Комплекс общей площадью 3700 квадратных метров будет выполнен в эклектической традиции с элементами викторианской классики, ампира, традиционного колониального стиля. П-образная симметричная архитектурная форма Мэнора образует лаконичный парадный фасад и уютный внутренний дворик. Традиционный английский сад станет решением ландшафтного дизайна. Красивые газоны, дорожки, центральная клумба, стриженные лужайки, живые изгороди в классическом стиле. И главным акцентом этого великолепия станут поющие фонтаны. Здесь же расположена беседка Купа, которую можно использовать для проведения свадебных церемоний на открытом воздухе. У парадного входа Royal Manor гостей встречают швейцары, проводя в просторной, круглой формы вестибюль с множеством диванов, где можно будет уютно расположиться для отдыха. Зону досуга и отдыха Продолжают по левую сторону от вестибюля барно-сигарная комната, по правую бильярдная. Барно-сигарная комната ⁇ образчик традиционного интерьера. Английский кабинетный стиль, натуральные материалы, сдержанная цветовая гамма и дорогие аксессуары создадут атмосферу для наслаждения любимым ароматом и непринужденного общения. В бильярдной комнате гостей Мэннера ждут столы для русского и американского бильярда производства ведущих мировых фабрик. Спортивный азарт, уютная обстановка и хорошая компания станут отличной альтернативой для проведения досуга между застольями и торжествами. Широкие, хорошо освещенные коридоры с картинами известных художников, расположенные по обе стороны от вестибюля, соединяют два зала торжеств, между которыми в центральной части здания находится зал награждений для проведения различных церемоний. Зал имеет несколько входов с обеих сторон, что делает его удобным и доступным для гостей каждого зала торжеств. В зале награждений располагается портер зрительного зала и сцена для проведения церемоний. Общая организация пространства Royal Manor позволяет проводить до пяти мероприятий одновременно. Гости каждого отдельно проводимого торжества имеют свои независимые друг от друга входы в общее здание, залы торжеств, награждений. В то же время Royal Manor с удовольствием откроет все свои двери для проведения единого, масштабного торжества, превращая все свои залы и территорию в один большой банкет. Основная банкетная часть Royal Manor представлена двумя симметрично расположенными залами торжеств. Их концептуальным преимуществом является архитектурная гибкость. Благодаря раздвижным конструкциям дверей каждый из залов может превращаться в два. Оба больших зала имеют сцену, гримерную комнату, обустроенную диванами, зеркалами, туалетную комнату со всеми необходимыми удобствами, изолированный вход. Кроме того, изысканные, оборудованные по последнему слову техники туалетные комнаты есть и в красивых коридорах, расположенных по обе стороны от зала награждений. Торжественные залы готовы принять до тысячи гостей каждый. Интерьерные решения опираются на классику и функциональность. Даже такое знаменательное событие в жизни людей, как свадьба, организованная в Royal Manor, только добавит положительных эмоций и восхитительных воспоминаний о торжестве молодоженам и их гостям тщательная стилизация интерьеров, а также полный комплекс по обслуживанию и подготовке различных мероприятий, включающий организацию приемов, банкетов, услуг вышкаленного обслуживающего персонала и квалифицированных организаторов свадеб, дизайн-студию, изысканную кухню, позволят организовать свадебный банкет и не только, который поразит своим великолепием и позволит гостям Мэннера запомнить время, проведенное в нем надолго. Благодаря возможности трансформировать залы под различные виды мероприятий, в Royal Manor можно проводить даже нестандартные светские мероприятия, такие как показы мод, концерты, дизайнерские презентации, в организации которых также с удовольствием поможет квалифицированный персонал Мэннера. Но не только банкетами и торжествами манит свои просторные залы Royal Manor. При минималистическом решении интерьера центральная часть зала становится вместительным танцполом, и Royal Manor уже готов проводить танцевальные и спортивные конкурсы, поддаваясь очарованию красоты и грации. Здесь с комфортом разместятся и гости соревнований, и жюри, и конкурсанты. Для них, для конкурсантов, особенно важно наличие гримерных комнат, в которых можно готовиться к выступлениям. К каждому из больших залов примыкает малый зал в качестве коктейльной комнаты со всеми необходимыми атрибутами ⁇ барными стойками, мягким уголком, огромными зеркалами, музыкальным сопровождением. Здесь гости могут отдыхать до и после представлений, конкурсов, либо во время перерывов и антрактов. Помимо этого, малые залы могут использоваться самостоятельно для закрытых мероприятий, либо же служить пространствами, которые разделяют курящую и некурящую публику. Продуманная концепция делает Royal Manor ключевым пространством для любых, без преувеличения событий в жизни своих гостей. Он словно создан для того, чтобы там проходили самые главные официальные и неофициальные мероприятия в вашей жизни, жизни города и всей страны. Royal Manor ⁇ первая в Украине многофункциональная резиденция для жителей и гостей города. Royal Manor ⁇ это праздник который всегда с вами.